Здравствуйте и добро пожаловать на уроки французского языка. Je m'appelle Alexandre, je suis professeur de français et aujourd'hui je vous invite à l'étudiant du français. Étudiant du français – это канал, который состоит из следующих рубрик. Verbe découverte, познание глагола, groupe de verbes, глаголы первой, второй и третьей групп, lecture commentée, чтение с комментариями, temps et mode, времена и наклонения, говорящие картинки. И в последнее время появилась рубрика «Grammaire» – грамматика. Сегодняшняя рубрика «Lecture commentée». И в рамках этой рубрики мы продолжаем читать, переводить и комментировать великий роман великого писателя Александра Дюма «Три мушкетера» – «Les Trois Mousquetaires». Прежние главы были «Le Gascon», «L'ennemi», Lettre disparue, Porthos, Aramis, Athos, Entretien, Trois duels, Contre le cardinal et Intrigue du cœur. В последней главе, как вы помните, Д'Артаньян уже живет в Париже и снимает комнату. К нему приходит хозяин этого дома, господин Бонасье, и просит о помощи, так как он получил письмо, в котором говорится, что его жена похищена, и чтобы он не предпринимал никаких попыток ее разыскать. Сегодняшняя глава называется «D'Artagnan se dessine». Характер Д'Артаньяна вырисовывается. Mais ce n'est qu'une menace. Ne que только. Таким оборотом мы выделяем то, что стоит внутри. Но это только угроза, menace, a dit D'Artagnan. А dit или a dit – это passé composé глагола dire. Как вы помните, passé composé вводит совершенное действие «сказал». Что сделал? Сказал Д'Артаньян quand il a lu la lettre. Когда он, il a lu тоже passé composé глагола lire, когда он прочел la lettre – письмо. Oui, mais cette menace m'épouvante. Да, но эта угроза меня ужасает. На нашем новом уровне мы с вами должны помнить, что дополнение, выраженное местоимениями, ставится перед глаголом, как в данном случае я показал красной буквочкой «М». Меня ужасает. Je ne suis pas un homme d'épée. Я не человек шпаги, дословно, то есть я не военный человек. Moi, je ne me soucie pas plus de la Bastille que vous, monsieur. Se soucier, заботиться, беспокоиться. Pas plus, не больше, чем вы в данном случае. То есть я остерегаюсь Бастилии не меньше вашего. Cependant, monsieur, j'avais bien compté sur vous, продолжает говорить месье Бонасье. J'avais compté plus que parfait. Как вы помните, в иностранных языках, и в английском, и во французском, есть описание предварительного, предшествующего действия. То есть в данном случае с помощью plus que parfait мы говорим о том, что, вернее, месье Бонасье пытается сказать о действии, которое он раньше предполагал и сделал. Однако, cependant, monsieur, j'avais compté, я рассчитывал sur vous, на вас. Dans cette occasion, в этом случае. Vous voyant entouré de braves mousquetaires. Voyant. Это participe passé, présent, pardon, глагола voir, видеть, то есть оно вводит одновременность. Voyant. Видя. Мы берем множественное число «ну» глагола voir, «nous voyons», и вот этот «voy» является основой. Добавляем к этой основе «int», то есть суффикс participe présent. А «vous», как я уже говорил, стоит перед
глаголом или глагольной формы. Видя вас, entouré – это уже participe passé, то, которое мы используем для passé composé. Ну вот здесь оно используется изолированно, вне passé composé, и имеет функцию в предложении страдательного причастия, окруженного. Видя вас, окруженного de braves mousquetaires, храбрыми мушкетерами. En plus, более того, me devant 3 mois de loyer. Devant – это тоже participe présent, глагол devoir. Будучи должным me devant мне, будучи должным loyer, квартплату, dont je ne vous ai jamais parlé, j'ai parlé, говорить, passé composé, я говорил, j'ai jamais parlé, никогда не говорил, и vous стоит перед глаголом dont, в данном случае, о который я вам никогда не говорил. Более того, me devant 3 mois de loyer, будучи должным мне 3 месяца квартплаты, dont je ne vous ai jamais parlé, о которой я вам никогда не говорил. Oh, je trouve cette raison excellente. Oui, да, я нахожу эту причину excellente, превосходной. En plus, продолжает хозяин, vous me ferez l'honneur, вы мне окажете честь, faire l'honneur, оказать честь, ne jamais vous parler de votre loyer à venir, никогда вам больше не говорить о вашей предстоящей квартплате. Vous ferez это futur simple глагола faire. В данном случае глагол faire исключение, а вообще futur образуется добавлением окончания к основе, к самому инфинитиву. Et ajoutez à cela, и добавьте к этому, comptant vous offrir, рассчитывая вам предложить, offrir, дарить, предлагать, vous стоит перед глаголом, вам предложить une cinquantaine de pistoles, около 50 пистолей, si un jour, если однажды vous vous trouviez jeune, вы оказались бы в затруднительном положении, jeune. Vous vous trouviez – это глагол se trouver в imparfait. В данном случае это усеченная конструкция, которая вводит условную фразу «если бы вы однажды оказались в затруднительном положении». Правда, после «si» у нас не используется условное наклонение, а imparfait. Gêner – это participe passé глагола gêner. Стеснять. Стесненный. Ну, я это перевел как в стесненном положении. «Ah, mais c'est écrié le bourgeois». «Non», вдруг воскликнул, c'est écrié le bourgeois. Il s'est écrié passé composé глагола. Как я вам должен напомнить, что passé composé возвратных глаголов образуются с глаголом être всегда. Видите, il s'est écrié. Quoi a demandé D'Artagnan? Что? A demandé? Passé composé глагол demander спросить. Спросил D'Artagnan. Là, dans la rue, на улице, en face de vos fenêtres. Напротив ваших окон, un homme, мужчина, enveloppé dans un manteau. Завернутый – это participe passé. Видите, снова изолированно употребляется в качестве страдательного причастия. Какой? Завернутый. Dans un manteau. Манто дословно, конечно, пальто, но завернутого в огромный плащ. C'est lui. Se sont écriés à la fois D'Artagnan et le bourgeois. Это он. Se sont écriés, снова глагол s'écrier, но во множественном числе. Тоже спрягается, естественно, с être в passé composé. Воскликнули à la fois, одновременно. Дословно за один раз. Une fois – это раз. D'Artagnan и bourgeois. Chacun de, каждый из них en même temps, в то же самое время
Ayant reconnu ce nom, ayant reconnu это participe passé composé. Reconnaître, узнавать. Как оно образуется? Мы ставим participe présent глагол avoir, имея reconnu узнанным, дословно так. Мне кажется, что в таком случае даже по смыслу можно понять и построить это достаточно сложное явление. Ayant reconnu ce nom, pardon. Ah, cette fois, il ne m'échappera plus. Ah, на этот раз il ne m'échappera plus. Ne plus, это, конечно, больше не, он от меня. Me стоит перед глаголом, дополнение выраженным местоимением. Он больше от меня не ускользнет, не убежит. Futur simple обычного глагола не исключение образуется, как я уже говорил, échapper. Берем весь инфинитив и к нему добавляем окончание. В данном случае для il окончание а échappera. Он от меня больше не сбежит. Et tirant son épée, это participe présent глагола tirer. Вытаскивая свою шпагу, son épée, il s'est précipité hors de l'appartement. Se précipiter – это броситься, кинуться. В passé composé спрягается s'être. Он бросился из квартиры. Hors – это извне. Вне. Sur l'escalier, il a rencontré Athos et Porthos. На лестнице il a rencontré, passé composé глагола rencontré, он встретил Атоса и Портоса, qui venaient le voir, которые как раз приходили, подходили, входили в дом, le voir, его увидеть, навестить. Ils se sont écartés. S'écarter, возвратный глагол, они посторонились, passé composé, спрягается s'être. D'Artagnan est passé entre eux comme un train. Il est passé, в данном случае глагол passé невозвратный. Но, как мы помним, есть глаголы, которые спрягаются с être в passé composé. Это их гораздо меньше, чем тех, которые спрягаются с avoir. В данном случае глагол passé спрягается с être. Хотя я должен напомнить, что бывают случаи, когда passé спрягается с avoir. Когда это происходит? Будучи глаголом движения, passé – пройти перед банком, зайти к кому-то, passer или repasser chez quelqu'un. Будучи глаголом движения, passer спрягается с être. А передать или пасовать мяч в футболе, тогда глагол passer спрягается в «ах». Итак, il est passé d'Artagnan, пролетел, прошел entre между ними, comme un trait, как стрела. Où cours-tu ainsi? Куда ты так бежишь? Lui ont crié les deux mousquetaires, оба мушкетера. Ils lui ont crié. Это passé composé глагола crier. Lui стоит перед глаголом. Я должен прокомментировать, что в косвенной речи, в данном случае слова автора, мы прибегаем к инверсии. Мы не говорим ils ont crié, но подлежащее, в данном случае les deux mousquetaires, стоит после глагола. On criait les deux mousquetaires. Lui ont crié à la fois les deux mousquetaires. L'homme de main, человек из Менга, a répondu d'Artagnan. Il a répondu, passé composé глагол répondre, ответил d'Artagnan, et il a disparu, et он исчез. Il a disparu, passé composé глагол disparaître. Ils ont compris. Они поняли, de quelle affaire il était question, о каком деле была речь. Et comme ils ont pensé, и поскольку они подумали, que d'Artagnan finirait,
что Д'Артаньян в конце концов remonté chez lui, поднимется к нему. Ils ont continué leur chemin. Они продолжили их свой путь, свою дорогу. В этом параграфе у нас сложность какая? Ils ont pensé que D'Artagnan finirait par remonter chez lui. Но finir par, я уже написал, прокомментировал, это закончить тем, что подняться к себе. Этот смысл понятен. А почему финире стоит в такой необычной форме? Это будущее в прошедшем. Ils ont pensé, они подумали, мы ставим в прошедшее действие, все упущено в прошлое время, в прошедшее время, и поэтому придаточное предложение que D'Artagnan finirait par remonter chez lui, которое произойдет в будущем по отношению прошлого, мы должны поставить вот в такую форму. Они поняли, о каком деле шла речь, и поскольку они подумали, что Д'Артаньян поднимется в конце концов к себе домой, ils ont continué leur chemin, они продолжили свой путь. Comme l'avaient prévu Athos et Porthos, как и предвидели Athos и Porthos, это плюс que parfait. Elle, это, как это предвидели Athos и Porthos, elle стоит перед глаголом, а в данном случае глагол prévu причастие. Плюс que parfait, поскольку они предвидели, предполагали раньше, чем идет сейчас действие. Au bout d'une demi-heure, к концу получаса, D'Artagnan est rentré. Он вернулся. Rentré тоже в passé composé спрягается с être. Cette fois encore, еще и на этот раз, il avait manqué son homme. Он упустил своего мужчину, qui avait disparu. Это тоже плюс que parfait. И manqué, il avait disparu. Это все действия, которые предшествуют нашему повествованию, который исчез comme par enchantement, как по волшебству. Pendant que D'Artagnan courait les rues et frappait aux portes, в то время, пока D'Artagnan courait, бегал по улицам и фраппе и стучал о порт в двери, оба действия передаются с помощью импарфе. Правда, куре – это длительное действие, а фраппе – это повторяющееся действие. Ну, эти оба случая наиболее частые для передачи импарфе. Aramis avait rejoint ses deux compagnons. Посмотрите, l'avait rejoint снова плюс que parfait, потому что это действие снова предшествует тому прошедшему времени, в котором мы ведем повествование. Пока Д'Артаньян бегал по улицам и стучал в двери, Арамис уже присоединился к своим двум товарищам, компаньонам. Eh bien, on dit ensemble les trois mousquetaires. Ну и... сказали вместе ensemble les trois mousquetaires, три мушкетера, en voyant entrer D'Artagnan. En voyant, снова причастие, извините, это герондив глагола voir. Видя, тоже вводит одновременное действие. Видя, как входит D'Artagnan. С глаголами voir, entendre и sentir мы можем употреблять вот такие дополнения. Voir entrer – видеть, входить. Но на русский язык мы это переводим как видеть, как входит. La figure bouleversée par la colère, с лицом потрясенным гневом, par la colère. Eh bien, s'est écrié celui-ci. Воскликнул, снова passé composé глагол s'écrier. Eh bien, итак, воскликнул
celui-ci местоимение, которое заменяет существительное. Ну, в данном случае человека, Д'Артаньяна. Воскликнул он en jetant son épée sur le lit. En jetant – это глагол jeter, gerundiv одновременно с действием, бросая свою шпагу sur le lit на кровать. Формально gerundiv от participe présent отличается тем, что перед gerundiv стоит еще вот этот предлог en, voyant, видя. Il a disparu comme un fantôme. Он исчез. Passé composé глагол disparaître. Comme un fantôme, как привидение. Comme une ombre, как тень. Comme un spectre, как призрак. Croyez-vous aux apparitions? Croire à верить во что-то. Вы верите в видение? Demandé Athos à Porthos. Спросил, passé composé глагол demander, спросил Атос у Портоса. Moi, je ne crois que ce que j'ai vu. Я верю тому, что я вижу. Обратите внимание, глагол употребляется без предлога «а» в данном случае, то есть житейское, такое бытовое верить чему-то. Не во что-то, а верить чему-то. Я верю только тому, но que это только ce que j'ai vu. То, что j'ai vu, я увидел. Et comme je n'ai jamais vu d'apparition, je n'y crois pas. И comme, поскольку je n'ai jamais vu, я никогда не видел d'apparition, призраков, явлений каких-то. Je n'y crois pas. Я в это не верю. В данном случае глагол уже употреблялся с предлогом «а», который заменилось на «y». Я в это не верю. La Bible a dit Aramis. Me fait une loi d'y croire. Библия сказал Арамис. Nous fait une loi. Дает нам закон d'y croire. Ну стоит перед глаголом и стоит перед глаголом. Нам дает закон d'y croire. В это верить. В верить во что-то. Dans tous les cas, во всех случаях, cet homme est né, этот человек родился, est né, pour ma damnation, для моего проклятия, car sa fuite, поскольку его побег nous fait manquer, elle nous fait manquer, нас заставляет manquer, потерять, une affaire superbe, превосходное дело, dans laquelle, в котором il y avait 100 pistoles à gagner, было, имелось 100 пистолей à gagner, заработать. Et alors, D'Artagnan a raconté mot à mot à ses amis, и тогда D'Артаньян a raconté, рассказал, mot à mot, слово в слово, à ses amis, своим друзьям, ce qui venait de se passer entre lui et son hôte. То, что произошло, plus que parfait, immédiat. Мало того, что это вот только что произошло, но еще элемент предшествования здесь есть, поэтому venait стоит в imparfait. То, что произошло между ним и его хозяином. Votre affaire n'est pas mauvaise, ваше дельце неплохое, а dit Атос, сказал Атос. Maintenant reste à savoir. А теперь остается знать, savoir si 50 пистоль, 50 пистолей, стоит ли, valent la peine, стоят ли они того, чтобы risquer 4 têtes, чтобы рисковать 4 головами. Mais je m'inquiète de la reine, но я беспокоюсь за королеву.
que le roi abandonne, которую король забыл, забросил, et que le cardinal persécute, и которую кардинал преследует. Donc, messieurs, cherchons la femme de Mercier. Таким образом, господа, давайте искать, cherchons. La femme – это повелитель наклонений, да, chercher. Давайте искать жену галантерейщика de Mercier. Une femme si simple, такую простую женщину, a fait Porthos avec mépris, сказал Портос с презрением. Il a fait, в данном случае сказал, дословно глагол faire сделал. C'est la fille de la porte, le valet de confiance de la reine. Это крестница господина de la porte. Valet de confiance – это поверенного королевы. Ne vous l'ai-je pas dit? Я вам этого не говорил. Неужто я не сказал вам этого? Снова у нас инверсия. Et je было бы в прямой фразе j'ai dit. Ne pas обрамляет глагол, и перед глаголом стоят два местоимения. Vous, вам и elle. Это вам я не сказал ли? Иерархия расстановки такая, что elle, прямое дополнение, стоит ближе к глаголу, чем vous, косвенное дополнение. En ce moment, в этот момент, un bruit précipité de pas, поспешный шум шагов, a retenti, раздался. Это passé composé глагол retentir второй группы, кстати, dans l'escalier, на лестнице. La porte s'est ouverte, дверь открылась. Это passé composé глагола s'ouvrir, в данном случае возвратного, и как любой возвратный глагол он спрягается с être. Дверь открылась, et le malheureux Mercier s'était lancé, и несчастный торговец галантерей s'était lancé, бросился, passé composé se lancer, спрягается с être, dans la chambre, в комнату, où se tenait le conseil, где происходил совет, le conseil. А, месье, sauvez-moi, господа, спасите moi, повелительное наклонение sauver, меня, единственный случай, когда местоимение, дополнение выраженное местоимение, пардон, стоит после глагола. Это повелительное наклонение. Sauvez-moi. Il y a 4 hommes, здесь 4 человека, qui viennent, которые пришли pour m'arrêter. Пришли, чтобы меня арестовать. Porthos et Aramis se sont levés. Porthos et Aramis, passé composé возвратного глагола, спрягается с être. Поднялись. Un moment, s'est écrié D'Artagnan. Секундочку, воскликнул D'Artagnan. Ce n'est pas le courage qu'il faut ici. C'est de la prudence. C'est que выделитель наоборот. Не храбрость. Ce n'est pas le courage qu'il faut. Что нужна здесь. C'est de la prudence, осторожность. Cependant, s'est écrié Porthos, однако, воскликнул Портос, nous ne laisserons pas. Глагол laisser в futur simple. Мы не оставим. Vous laisserez faire D'Artagnan. Вы позволите действовать Д'Артаньяну. В данном случае laisser плюс глагол говорит о немешании действию. Вы позволите действовать Д'Артаньяну, а dit Porthos, сказал Портос. C'est la forte tête de nous tous. Это крепкая голова, то есть умная голова из нас всех. Et je déclare que je lui obéis. И я заявляю, что я ему повинуюсь. En ce moment, 4 gardes ont apparu à la porte. В этот момент 4
охранника ont apparu, появились, passé composé глагола apparaître у двери, et voyant quatre mousquetaires debout et l'épée au côté, снова партицип présent глагол voir, и видя четырех мушкетеров debout, стоя, которые стояли, et l'épée au côté, и со шпагой на боку, ont hésité, колебались войти, то есть не решились войти. «Entrez, messieurs!» — criait D'Artagnan. «Входите же, господа!» — закричал D'Artagnan. Это passé composé глагола crier. «Nous sommes tous de fidèles serviteurs du roi et de monsieur le cardinal». Мы все преданные слуги короля и господина кардинала. «Alors, messieurs, vous ne vous opposerez pas?» Тогда, господа, вы не будете противостоять, это futur simple, глагол s'opposer, aux ordres, приказам, que nous avons reçus, которые мы получили. В данном случае причастие согласуется с прямым дополнением ordre, который стоит перед passé composé. Поэтому мы дописали, вернее, автор дописал «s» на конце. Reçu. Au contraire, messieurs, напротив, господа, et même nous prêterions main forte, и даже мы бы вам помогли бы, prêter main forte, это оказать услугу, помощь. Mais que dit-il? Ну что он говорит? Видите, в вопросе dit-il в инверсии, переставлены местами. А marmoté Портос пробормотал Портос. Tu es niais, ты глупец, a dit Athos, сказал Атос. Mais vous m'avez promis, но вы мне пообещали. Это passé composé глагола promettre, обещать, me, дополнение выраженным местоимением, стоит перед глаголом. A dit tout bas le pauvre Mercier, сказал совсем тихо Туба, бедный галантерейщик, совсем тихо. Nous ne pouvons vous sauver qu'en restant libre. Ne que, снова выделитель оборот, мы можем вас спасти, ne que, только en restant libre, оставаясь, герондив, libre, свободными. А répondu, ответил, rapidement, быстро, и Туба, и совсем тихо, D'Artagnan. Si nous faisons mine de vous défendre, если мы сделаем вид, что мы вас защищаем, de vous défendre, on nous arrête avec vous, нас арестуют с вами. Silence sur moi, ни слова о моем поводе, silence sur mes amis, ни слова о моих друзьях, silence sur la reine, surtout, главное, ни слова о королеве, surtout, главное, в особенности. Ou vous perdriez tout, или вы потеряете все, tout le monde, всех, sans vous sauver, не спасясь. Vous perdriez, кондиционель présent, вы потеряли бы, вы потеряете, вероятно, tout le monde, всех, sans vous sauver, это отрицательный деепричастный оборот, не спасясь самому. J'approuve et je vous félicite. Я подтверждаю, поздравляю вас, и vous, je vous félicite, avec ce que vous venez de faire, со всем тем, что вы только что сделали. Это обычное passé récent. Vous venez de faire строится из глагола venir, плюс предлог de и плюс инфинитив. Переводится, как вы только что совершили, сделали. А dit Athos à D'Artagnan, сказал Атос Д'Артаньяну, quand les gardes, когда охранники, ont amené le Mercier, увели галантерейщика. Et maintenant, messieurs, а теперь, господа, tous pour un, все за одного, un pour tous, один за всех, c'est notre devise. N'est-ce pas? Это наш девиз, не так ли?
et les amis ont étendu la main, и друзья вытянули la main, руку. Tous pour un pour tous, все за одного, один за всех, et attention, и внимание, осторожно, car à partir de ce moment, поскольку, начиная с этого момента, nous voilà aux prises, вот мы в состоянии войны avec le cardinal, с кардиналом. Этот chapitre, эту главу мы с вами прочли, перевели и разобрали. Конечно, наш уровень становится немного понемногу сложнее, и мы уже употребляем неглагольные формы причастия, passé и présent и gérondif. Употребляем многие обороты. Я думаю, что хорошо было бы прочесть, проанализировать несколько раз все то, что мы только что прочли, а может быть даже и отдельные странички. И только после этого я вам рекомендую переходить к следующему, к чтению без комментариев данного романа «D'Artagnan se dessine». Mais ce n'est qu'une menace, a dit D'Artagnan quand il a lu la lettre. Oui, mais cette menace m'épouvante. Je ne suis pas un homme d'épée. Mais je ne me soucie pas plus de la Bastille que vous, mais moi. Cependant, monsieur, j'avais bien compté sur vous dans cette occasion, vous voyant entouré de braves mousquetaires. En plus, me devant 3 mois de loyer dont je ne vous ai jamais parlé. Ah oui, je trouve cette raison excellente. En plus, vous me ferez l'honneur de ne jamais vous parler de votre loyer à venir et ajouter à cela comptant vous offrir une 50aine de pistoles si un jour vous vous trouviez jeûner. Ah, mais s'est écrié le bourgeois. Quoi? A demandé D'Artagnan. Là, dans la rue, en face de vos fenêtres, un homme enveloppé dans un manteau. C'est lui, se sont écriés à la fois D'Artagnan et le bourgeois, chacun d'eux en même temps ayant reconnu son homme. Ah, cette fois-ci, il ne m'échappera pas. Et tirant son épée, il s'est précipité hors de l'appartement. Sur l'escalier, il a rencontré Athos et Porthos qui venaient le voir. Ils se sont écartés. D'Artagnan est passé entre eux comme un trait. Où cours-tu ainsi lui ont payé à la fois les 2 mousquetaires. L'homme de main a répondu D'Artagnan, et il a disparu. Ils ont compris de quelle affaire il était question, et comme ils ont pensé que D'Artagnan finirait par remonter chez lui, ils ont continué leur chemin. Comme l'avaient prévu Athos et Porthos, au bout d'une demi-heure, D'Artagnan est rentré. Cette fois encore, il avait manqué son homme, qui avait disparu comme par enchantement. Pendant que D'Artagnan courait les rues et frappait aux portes, Aramis avait rejoint ses 2 compagnons. Eh bien, on dit ensemble les 3 mousquetaires, en voyant entrer D'Artagnan, la figure bouleversée par la colère. « Eh bien, s'est écrié celui-ci, en jetant son épée sur le lit. Il a disparu, comme un fantôme, comme une ombre, comme un spectre. » Croyez-vous aux apparitions? Demandait Athos à Porthos. Moi, je ne crois que ce que j'ai vu. Et comme je n'ai jamais vu d'apparition, je n'y crois pas. La Bible, a dit Aramis, nous fait une loi d'y croire. Dans tous les cas, cet homme est né pour ma damnation, car sa fuite nous fait manquer une affaire superbe, dans laquelle il y avait 100 pistoles à gagner. Et alors D'Artagnan a raconté mot à mot à ses amis ce qui venait de se passer entre lui et son hôte.
Votre affaire n'est pas mauvaise, a dit Athos. Maintenant, reste à savoir si 50 pistoles valent la peine de risquer 4 têtes. Mais je m'inquiète de la reine, que le roi abandonne et que le cardinal persécute. Donc, messieurs, cherchons la femme du mercier. Une femme si simple, a fait Porthos avec mépris. C'est la filleule de la porte, le valet de confiance de la reine, ne vous l'ai-je pas dit? En ce moment, un bruit précipité de pas a retenti dans l'escalier. La porte s'est ouverte, et le malheureux mercier s'est élancé dans la chambre où se tenait le conseil. « Ah, messieurs, sauvez-moi! Il y a 4 hommes qui viennent pour m'arrêter. » Porthos et Aramis se sont levés. « Elle me ment !» s'est écrié d'Artagnan. « Ce n'est pas le courage qu'il faut ici, c'est de la prudence. » Cependant, s'est écrié Porthos, nous ne laisserons pas. « Vous laisserez faire d'Artagnan, dit Athos. C'est la forte tête de nous tous, et je déclare que je lui obéis. » En ce moment, 4 gardes ont apparu à la porte, et voyant 4 mousquetaires debout, et l'épée à côté, ont hésité à entrer. « Entrez, messieurs, a crié d'Artagnan, nous sommes tous de fidèles serviteurs du roi et de monsieur le cardinal. » « Alors, messieurs, vous ne vous opposerez pas aux ordres que nous avons reçus? » « Au contraire, messieurs, et même nous prêterions main forte. »« Mais que dit-il à marmotter Porthos? »« Tu es un niais, a dit Athos. »« Mais vous m'avez promis, a dit tout bas le pauvre mercier. »« Nous ne pouvons vous sauver qu'en restant libres, a répondu rapidement et tout bas d'Artagnan. Si nous faisons mine de vous défendre, on nous arrête avec vous. Silence sur moi, silence sur mes amis, silence sur la reine surtout, ou vous perdriez tout le monde sans vous sauver. J'approuve et je vous félicite avec ce que vous venez de faire, a dit Athos à d'Artagnan quand les gardes ont amené le mercier. Et maintenant, messieurs, tous pour un pour tous, c'est notre devise, n'est-ce pas? Et les amis ont étendu la main. Tous pour un pour tous. Et attention, car à partir de ce moment, nous voilà aux prises avec le cardinal. Bon, c'était Les 3 mousquetaires d'après Alexandre Dumas, c'était le chapitre d'Artagnan se dessine, et je vous rappelle que c'était étudiant de français avec ses rubriques. Comme toujours, je vous rappelle que si vous avez eu des questions, sans hésitation, écrivez à étudiantdefrançais@gmail.com. Moi, je vous laisse en vous disant merci et au revoir. Et j'espère à bientôt.